сад. Сад! Сад, где железо подобно отцу, напоминающему братьям, что не братья, и останавливающему кровопролитную схватку, где немцы ходят пить пиво, а красотки продавать тело. Где орлы сидят подобной вечности, означенной сегодняшним, еще лишенным вечера днем. Где черный взор лебедя, который весь подобен зиме, а черно-желтый клюв осенней рощицы немного осторожен и недоверчив для него самого. Где синий красивейшина роняет долу хвост, подобный видимо из павдинского камня Сибири, когда по золоту пала и зелень леса, брошена синяя сеть от облаков, и все это разнообразно оттенено от неровности почвы. Где австралийских птиц хочется взять хвост и, ударяя по струнам, воспеть подвиги русских. Где верблюд, чей высокий горб лишен всадника, знает разгадку буддизма и затаил жимку Китая. Где обезьяны разнообразно злятся и выказывают разнообразные концы туловища, и кроме печальных и кротких, вечно раздражены присутствием человека. Где слоны, кривляясь, как кривляются во время землетрясения горы, просят у ребенка поесть, влагая древний смысл в правду. Есть хочется, поесть бы, и приседают, точно просят милости. Проворно влезают вверх и смотрят вниз, ожидая приказания сторожа. Где не топыри висят опрокинуто, подобно сердцу современного русского. Где грудь сокола напоминает перистые тучи перед грозой. Где низкая птица влачит за собой золотой закат со всеми углями его пожара. Где в лице тигра, обрамленным белой бородой и с глазами пожилого мусульманина, мы чтим первого последователя пророка и читаем сущность ислама.
где мы начинаем думать, что веры — затихающие струи волн, разбег которых виды, и что на свете потому так много зверей, что они умеют по-разному видеть Бога. Где звери, устав рыкать, встают и смотрят на небо. Где живо напоминает мучения грешников тюлень с воплем, носящийся по клетке. Где олень лишь испуг, цветущий широким камнем. Сад! Сад, где взгляд зверя больше значит, чем груды прочтенных книг. Где орел жалуется на что-то, как усталый жаловаться ребенок. Где лайка, растрачивая сибирский пыл, исполняя старинный обряд родовой вражды при виде моющейся кошки. Где козлы умоляют, продеваясь сквозь решетку раздвоенное копыто, и машут им, придавая глазам самодовольное или веселое выражение, получив требуемое. Где за высокая жирафа стоит и смотрит. Где волки выражают готовность и преданность скошенными внимательно глазами. Где орлы падают с высоких насестов, как кумиры, во время землетрясения с храмов и крыш зданий. Где полдневный пушечный выстрел заставляет орлов посмотреть в небо в ожидании грозы. Где толстый блестящий морж машет, как усталая красавица скользкой, черной веерообразной ногой, и после падается в воду, а когда он вскатывается снова на помост, на его жирном, могучем теле показывается усатая, щетинистая с гладким лбом голова Ницше. Неугасимую ярость низверженного царя. И один из всех зверей не скрывает своего презрения к людям, как к восстанию рабов. И в нем притаился Иоанн Грозный. Иоанн Грозный. Грозный!
ветром шеей и смотря в стену, держа крылья странно распущенными, не кажется ли ему, что он парит высоко над горами? Или он молится? Или ему жарко? Где в малайском медведе я отказываюсь узнать со северянина и вывожу на воду спрятавшегося монгола, и мне хочется отомстить ему за порт Артур. Где лось целует сквозь изгород плоскорогого буйвола, где олени лижут холодное железо, где Россия произносит имя казака, как орел клёкот. Где космовласый Иванов вскакивает и бьет лапой в железо, когда сторож называет его товарищ. Где челюсть у белой высокой черноглазой ламы и у плоскорогого низкого буйвола и прочих жвачных движется ровно направо и налево, как жизнь страны. Где красная, стоящая на лапчатых ногах утка, заставляет вспомнить о черепах тех павших за родину русских, в костях которых ее предки вели гнезда. Где в золотистую чуприну птиц одного вида вложен огонь той силы, какая свойственна лишь давшему обет безбрачия. Жалуются на расстройство. Может быть, видя нас слишком ничтожными, они начинают находить признаком хорошего вкуса и издавать ничтожные звуки. Не знаю. О, серые морщинистые горы, покрытые лишаями и травами в ущельях! И...